Радиаторы Strong. Премиальное качество. Единственный производитель, который дает гарантию 3 года или 80 тысяч пробега. Доступная цена и установка без проблем. Ссылка на сайт в описании. Привет, автомобилисты! А вы знали, что если неправильно поменять колодки или не обслуживать их, то эффективность торможения снижается на 20%, а то и больше. И в этом выпуске я покажу, как правильно менять колодки и что нужно делать, чтобы они не скрипели. Потому что скрип колодки — это раздражающий вообще звук. Итак, начинаем. Для начала мы приготовим все, что нужно для замены. Диски, колодки и куча смазки. И это еще не все. Все, что я приобрел, я, конечно же, взял в нашем интернет-магазине АвтоДНК, где мы проверяем все детали на отсутствие контрафакта. Так как одной из причин неправильного износа колодок и скрипа могут быть контрафактные колодки и диски. Поэтому я могу быть уверенным, что я поставил именно оригинальные ТРВ, без контрафакта. Если компоненты будут некачественными, то отсюда может быть неправильный износ, снижение эффективности торможения, ну и скрип, соответственно. Посмотрим сам диск. Да, хорошо, что он прокрашен с одной стороны. Здесь с завода нанесли краску. Обычно производители с завода не наносят краску, и металл оголенный. И при первом попадании воды в дождливую погоду диск превращается в ржавое ведро. Чтобы этого избежать, перед установкой диск нужно красить. С данным диском тоже не все нормально, потому что с другой стороны он не прокрашен. А это также может привести к коррозии. Ну и, как я уже говорил, к снижению теплоотвода. А если диск не красить, то он может превратиться вот в это. И о каком можно теплоотводе говорить здесь? Он изнутри покрыт шубой и ржавчиной. И, конечно же, диск будет перегреваться. Так что нужно покрасить диск еще и внутри. Приступим. Для того, чтобы не заклеивать все бумагой или там скотчем малярным, можно сделать проще. Берем какую-нибудь самую простую смазку типа литола и мажем на всю ту поверхность, которую не нужно красить. Наносим равномерным слоем. И сделать это нужно с двух сторон. Закрываем все лишнее и наносим сначала грунт. Даем высохнуть некоторое время и возьмем черную краску. И грунт и краску лучше взять высокотемпературную, чтобы они после первого торможения не слезли. И прокрашиваем все, что нужно, забрызгивая даже внутрь ламелей. Данный лайфхак со смазкой очень хорошо работает. После застывания краску с нужных мест можно легко убрать. Вместе со смазкой все удаляется. Теперь просто обработаем обезжиривателем тормозную поверхность, и диск готов. И все нужные места уже теперь не будут ржаветь. Поднимаем автомобиль. И откручиваем колесо. И что мы видим? Заводской диск изнутри поржавел. Это еще, конечно, не так страшно выглядит, но все равно ржавчина снижает теплоотвод. Износ за 120 тысяч, значительный. Вывернем колесо для того, чтобы было удобнее менять, и приступаем. Нам нужно будет открутить скобу суппорта, но сначала снимаем сам суппорт. И что мы уже видим, то что одна колодка стерлась больше, чем другая. Это говорит о том, что колодки при прошлой замене неправильно обслужили. Смазка внутри суппортов либо уже высохла, либо ее там совсем нет. Почему же происходит неравномерный износ? Корпус суппорта и скоба двигаются при торможении на направляющих. При этом придавливают колодки к диску, создавая трение. Всегда сначала цилиндром придавливается внутренняя колодка к тормозному диску. И далее обратное усилие двигает скобу в пределах направляющих и в свою очередь прижимает внешнюю колодку к диску. И видно, как наружная колодка прижимается с некоторым запозданием. Если направляющие суппортов закисли, то скоба не двигается. В таком случае внутренняя колодка работает одна, а другая подключается только при сильном тормозном усилии. И то не в полную силу. Поэтому внутренняя колодка изнашивается быстрее. При этом снижается эффективность торможения. Получается, что у вас на одном колесе работает только одна колодка. И это очень плохо. При всем при том, диск тоже изнашивается неравномерно. Одна сторона больше, а другая меньше. Давайте предотвратим это. Закрепляем скобу суппорта и снимаем скобу.
Вот о чем я говорил. Направляющая суппортов очень туго двигается. А вторая совсем закисла. Мы это исправим. В предыдущем выпуске про восстановление автомобиля Cerato мы показывали тормозную систему. И там тормозные суппорта, направляющие, полностью закисли. Они там внутри заржавели из-за попадания влаги. И тормозов практически не было. То есть колодки тормозили одним маленьким пятном. Вот к чему может привести неправильное обслуживание тормозов. Кстати, ссылку на это видео я оставлю вот здесь. Можете посмотреть. Интересное видео. А мы поехали дальше. Диск тоже прикипел за это время. Скорее всего, от температуры и ржавчины. Тут нужно нанести преобразователь ржавчины и дать отстояться. В специальное отверстие вставляем 2 болта от крепления направляющих. Они как раз туда по резьбе подходят. И медленно вкручиваем по очереди, упирая их в ступицу до характерного щелчка. Все, диск отлепили. Здесь будьте осторожны, можно повредить резьбу на болтах, поэтому нужно добавлять больше какой-нибудь смазки, ну либо преобразователя ржавчины. Да, на диске и ступице есть небольшое количество коррозии. Посмотрите, какой был износ за 120 тысяч километров. Новый диск, конечно же, толще, чем старый. Дальше по износу было бы уже критично. Нужно удалить остатки ржавчины со ступицы и наносим преобразователь с цинковым эффектом. Он покроет ступицу слоем, который предотвратит образование коррозии. Далее устанавливаем диск. Его нужно обязательно отцентровать. Я делаю это гайковертом и с самым маленьким усилием. Все, диск уже на месте. Посмотрим, что там с направляющими суппортов. Да, вроде смазка там есть, но почему-то она уже не работала. Видимо, от температуры она затвердела. Нужно разобраться, что это был за производитель, и не использовать подобные смазки больше. На второй закисшей направляющей тоже смазка есть, но почему-то она не работала. Вымываем остатки смазки очистителем тормозов. Скобу я хочу перекрасить, потому что там есть ржавчина. Поэтому снимаем грязь, краску и ржавчину с помощью пескоструя. Ждем высыхания, а пока посмотрим, как же поживает цилиндр суппорта. Аккуратненько заглядываем под резинку и смотрим, есть ли там ржавчина. Если она действительно есть, то, скорее всего, туда попадала влага. Либо из-под пыльника, либо в тормозной жидкости уже содержится вода. И тогда пыльник нужно поменять и желательно тормозную жидкость. Тут у нас все нормально, поэтому оставляем как есть. С помощью старой колодки и болта с упором сдавливаем суппорт на место. Теперь устанавливаем направляющие суппортов. Удаляем старую смазку и наносим новую. После того, как мы поместили на место, видим, что направляющие ходят легко. Устанавливаем скобу, и здесь уже нужно ее как следует затянуть. Обязательно возьмите какой-нибудь вороток подлиннее и затягивайте с нужным усилием. С каким моментом затягивать я не знаю, но я затянул от руки. С неравномерным износом разобрались. Он, кстати, тоже влияет на свист колодки. А теперь давайте разберемся, из-за чего же происходит скрип колодки. При нажатии на педаль тормоза колодки сдавливают тормозной диск, и при этом неизбежно возникает вибрация. Причем свистеть может как одна колодка, так и две сразу. Если частота этой вибрации достигает от 2000 до 5000 Гц, то мы слышим этот неприятный звук. То есть вибрация есть всегда, и звук есть всегда, просто не все диапазоны частот улавливаются нашим ухом. Наша задача сдвинуть диапазон частот таким образом, чтобы мы не слышали этот противный звук. Есть механики, которые советуют просто нанести антискрипtную смазку на местах соприкосновения колодки с суппортом и не устанавливать ничего лишнего. Попробуем. Это будет наш первый способ. Ставим суппорт, прокачиваем тормоза для того, чтобы колодки зажали диск. И теперь его можно уже откручивать. Устанавливаем колесо на место. После установки обязательно протянуть все болты воротком. И все, одну сторону мы поменяли. Теперь со второй стороны делаем все то же самое. Красим диск и суппорт, смазываем направляющие. Там, кстати, та же самая проблема. И устанавливаем колодки по той же самой схеме. Далее проверим, будет ли скрип. Я прокатался 2 недели, и скрип все-таки был.
Значит, первый способ не работает. Нужно обязательно устанавливать антискрипtные пластины, ведь не зря же их придумали. Поэтому второй способ самый надежный. Попробуем его. Для хорошего ремонта нужен отличный инструмент. И инструментов в гараже не бывает много. У меня появился как раз классный инструмент, который облегчает работу в гараже. Домкрат 3 тонны с подъемом 50 сантиметров может поднять даже микроавтобус. Ну, с моим рафом он легко справился. И пылесос, который помогает при уборке автомобиля и гаража. Всю продукцию можно найти на сайте Вихрь, а еще по промокоду можно получить скидку 12%. Все есть в описании. Переходите туда. А давайте теперь попробуем второй метод антискрипт. Давайте разберем и посмотрим. Так, ну, во-первых, видно, что новый диск уже корродировал на месте соприкосновения с колесом. Про это место что-то я совсем забыл. Обрабатываем преобразователем. Снимаем суппорт и видим, что в местах трения на тыльной поверхности термопокрытие уже начинает стираться. А со стороны цилиндра оно протерлось до металла. Вот, скорее всего, вот здесь и был скрип. Сами колодки начали притираться, но еще не до конца. Максимальная эффективность торможения будет, когда колодки сотрутся еще хотя бы на пару миллиметров. Со старыми колодками у меня были термопластины и антискриптные пластины. Используем их, они еще походят. Устанавливаем сначала термопластину, она не дает распространиться теплу, а затем пластина, которая будет вибрировать и предотвращает скрип. Наносим также смазку на места трения и устанавливаем все на место. Колеса опять же протягиваем воротком. Гайковертом ни в коем случае нельзя протягивать. Не забываем перед стартом прокачать тормоза. Иначе при первом нажатии на тормоз тормозов-то и не будет. Поэтому это очень опасно, нужно следить за этим. Все, можно ехать. Покатавшись пару дней, я убедился, что скрип пропал. А вот на задних колодках у меня одна антискриптная пластина. Если у вас такой вариант, то достаточно нанести смазку на тыльную сторону колодки и антискриптную пластину просто надеть обратно. И смазать места соприкосновения с суппортом. И все, этого достаточно. И тогда скрип пройдет. Я испытывал уже много разных способов избавления от скрипа, и тот метод, который я использовал на передних колодках, мне больше всего подошел. Кстати, друзья, я недавно узнал, что есть специальное средство от скрипа. То есть она наносится прямо на саму колодку, именно на фрикционную ее часть. Это средство я пока не испытывал, я оставил ее на потом, но может быть когда-нибудь мы его испытаем. То есть она как-то вступает в состав фрикционного материала, изменяет его, и скрип пропадает. Не знаю, как это работает, как это будет влиять на эффективность торможения, но вроде как это средство именно для снижения скрипа. Если вам интересно, давайте найдем скрипучие колодки и попробуем нанести, что же это такое. Друзья, еще на канале у нас скоро выйдет видео про топливораздаточный пистолет. Ну или клапан, кран, в общем, как он устроен. И это видео будет очень интересным. Для меня даже оно было очень интересным. Так что оставайтесь на канале, я вам скоро все расскажу и покажу. Обязательно поставьте лайк под видео, пишите в комментариях, как вы меняете колодки, как часто вы их меняете, вообще какой у вас пробег и как часто вы меняете тормозную жидкость. Спасибо, что смотрели, будьте добры на дорогах, безопасных вам поездок. Всем пока-пока.